E Таннім часом в нашій країні з'являється все більше прихильників здорового способу життя і відповідно здорового харчування. Сьогодні ми з вами поговоримо про повноцінне харчування, а саме про составну частину цього харчування продукти з змеленого зерна. Насправді це одвічна їжа, яка стала основою існування людства. Злаки перші, що почали вирощувати, наші предки. Сьогодні з них варять каші, виготовляють різні макаронні та хлібобулочні вироби. Я давно пользуюсь продукцией из муки цельного зерна. Почему я ей пользуюсь, ее и покупаю? Она очень вкусная и полезная. После употребления ее я чувствую силу в своем организме, легкость. То есть ее можно есть, и нету никакой тяжести, и проблем с организмом нет. То есть мой организм, наоборот, чувствует себя намного лучше. Мне очень нравится продукция с цельным молотого зерна, потому что она очень полезная для организма. И у меня были проблемы с здоровьем. Когда я я начала употреблять эту продукцию, у меня ну, прошли проблемы эти, поэтому мне очень все нравится и я буду с удовольствием их кушать. Очень нравится продукция с цельного зерна, как видите вот покупаем, кушаем, не только я, вся семья кушает. Во-первых, очень полезный, меньше кушаешь и начал худеть, чего и вам желаю. Наукові дослідження переконливі: оболонка зерна багата баласними речовинами, яка допомагає організму очиститись від шлаків та токсичних продуктів розпаду. А в зародку зерна міститься потужний оксидант, вітамін Є, е, а також незамінні амінокислоти, необхідні для синтезу білків і гормонів, багато вітамінів та мінералів. В природі заложено все, А на совершенно, на И только вторжение человека в природу, оно разрушает эту целостность, и человек сам теряется. Поэтому природа — это есть само совершенство. Это то, к чему нам нужно стремиться, к тем истокам, то, что у нас в жизни есть. Вот цельное зерно, оно взяло в себя все. Этот воздух, она взяла эту речку, это озеро лес, все соединилось вместе. И чем больше человек вмешивается в природу, тем больше уничтожает в первую очередь самого себя. Поэтому, когда человек употребляет цельное зерно, когда он ест продукты из цельного зерна, то он не просто принимает пищу, он еще и оздоравливается. Продукты из цельного зерна помогают снизить уровень в холестерина в крови, через риск развития заболеваний сердца и судин, раку и диабету. То, что Сделала природа, еще ни один ученый, академик не может сделать его. Ни один ученый еще не придумал листика, а ни один ученый не сделал зерно. И то, что вырастила природа, так, то есть самодостаточное. И если мы с любого зерна что-то вытаскиваем оттуда, что-то туда ложим, что-то добавляем, то это уже неполноценное зерно получается. Создатель природа создал им самодостаточным. Если мы туда мешимся, мы нарушаем эту самодостаточность, эту гармонию природную. Поэтому из, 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 из древне люди заметили, что если просто взять зерно злаков, просто на зерновой мельнице его измельчить и ничего туда не забирать, то человек, получается, живет здоровой, прекрасной, счастливой жизнью. Питрыямство Олексия Урсуленка, пропонує херсонцам продукцию сильного зерна, допустимую то перелік торгових місць, де завжди можно продавать її. Ну, и в принципі, 100 лет назад тому, навіть наші бабусі, наші они вони пам'ятають, і именно вот такой хліб, именно такую, ну і були здоровими, були духовно богаты, природно багатими. Приєднуйтесь до здорового способу життя і ви.